Вот, ребята, мы собираемся сегодня съездить в лес с банькой, с нашей банькой. Вот она, наша банька. Стоит, работает. Ай, бля! Тут. Да. Вот он, красавчик. Алексей, скажи пару слов. Сейчас будем пробовать. Вот по этой дорожке, которой нет. Сейчас мы его сначала раскачаем, наверное. Такая вот у нас банька. Бандюшка. Все хорошо, все цивильно. Все четко. Вот Алеша. Вот, похуй ему, сколько он стоял. Вездеходик наш. Ну и поехали ломать кусты. Красавчик. Похую ему. Дорога, не дорога. Вот дорога. Там, где он едет, там везде дорога. Маленько. Ну, ничего страшного, сейчас мы маленько с разгончику. Красава, красава, красава. Давай, давай. Идет, иди. Вот он, танк наш. Ну все, ребята, мы поехали. Потом отчет будет.